Привет, вы на канале Денчик 57. Сегодня будем делать самолетик. Зачем показывать на видео? Ладно, вдруг кто-нибудь не умеет. Короче, листок А4. Да-да-да-да-да-да. Все, а тут вот так вот берем. Ну, кто хочет, может вот так вот сделать. Я сделаю. Просто, смотрите, вот так вот сворачиваем. Ровно. У меня никогда не ровно, так что пофиг. Без разницы. Так, теперь надо ровно краи, чтобы были. Короче, смотрите, и все. Повторяйте со мной. Все. Не буду я ничего говорить, повторяйте, и все. Не лень говорить. А шучу я. Не лень. Не лень. Так. Берем, делаем так. Так, а так. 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 Делаем так. Потом покажем, как он летает. Нормально или ненормально. Ой, что-то не получилось. Вот смотрите, ребята, вот так вот сделали. Тынь. Потом делаем вот так вот, чтобы он держался у нас. Кто хочет, может вот так вот края сделать. Ну, вот так вот их загнуть. Но я не буду. У меня всегда так у меня без этих краев так хорошо летает. Потом делаем так вот. Потом уже заворачиваем крылья. Ну, как всегда же, ребятки, заворачиваем. Чё? Короче. Можно пока не снимать. Ладно, пошучу. Короче, ребята, почти все. Только у меня нифига ничего не получилось. А, не, все, получилось. Вот, давайте проверим, нормально ли он летает. Оператор встает туда. Давай проверим. Нормально. Сейчас попытка номер 2. Надо края подровнять. Попытка номер 2. Я еще не плавно выпустил. Нормально. А если сильно, давайте, ребята, попробуем. Ошибка. Короче, вы были на канале Денчик 57. Ставьте лайки. Всем пока.